Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины, и живи здесь и вся исполняя сокровищ благих и жизнеподателю, приди, вселись в наочистенные от всякие скверные, спаси, блажи души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыку, прости беззакония наши, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам дни, еси остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадим Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадим самому Христу Цареве Богу нашему. Коль возлюбленное население Твое, Господи, сил желает скончеваться, душа моя в дворе Господне, сердце мое, плоть моя, возрадуйся, обузи живи, обретись, обрети себе храменную горлицу, гнездо себе, где же положит тенцы свои, алтари Твоя, Господи, сил царю мой, Боже мой, блаженни живущие в дому Твоем веки веков, восхвалят Тебя, блажен муж и муж есть заступление, Его у Тебе восхождение в сердце своем положи, в едоль плачевное место я же положи. Ибо благословение даст законополагай, пойдет от силы в силу, явится Бог богов Сионе, Господи Боже, силу, слыша молитву мою, внуши Божий акуль, защитничь наш вижд Божий, призренный лице Христа Твоего, яко лучший день един во дворях Твоих, паче тысяч, изволих приметаться в дому Бога и Моего, паче ниже жителями вселения грешничек, яко милости истинно любит Господь Бог, благодетель славу даст, Господь не лишит благих ходящих, не злоубим, Господи Боже, сил блажен человек, уповая на Тя. Благоволилась, и Господи, землю Твою возвратилась, и плены акуля оставилась беззаконие людей Твоих, покрылась и вся грехи их, укротилась и весь гнев Твой возвратился, и вся от гнева ярости Твоя. Возврати нас, Боже, спасение наше, и отврати ярость Твою от нас, и да вовеки прогневаешься наны, или простреши гнев Твой от рода в род, Боже, Ты обрежься, оживишенные люди Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, спасение Твое, дашь услышать, что речит о мне Господь Бог, я кричит мир на людей.
кривде своей, и на преподобное свое, и на обращающее сердца к Нему, обаче близ боящихся Его спасения Его, вселите славу землю нашу, милость и истина, средостася, правда и мира, благозастася, истина от земли высыя, и правда с небеса приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой, правда пред Ним предыдет и положит путь стопы своя. Преклони, Господи, ухо Твое, услышанное, яко нищего Бог есть масса, сохрани душу мою, яко преподобный есть. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тебя, помилуй меня, Господи, я как Тебе воззову весь день, возвесели душу раба Твоего. Я как Тебе взял душу мою, яко Ты, Господи, благо, кротко, много милости всем призывающим Тебя, внуши, Господи, молитву мою, и не вонми глаз умоления моего. В день скорби моей я возвал к Тебе. В день скорби моей я возвал к Тебе, яко услышал меня, если не исподобен Тебе, Боже, Господи, не исподелом Твоим. Все языцы велики сотворилось, и придут и поклонятся пред Тобою, Господи, прославят имя Твое. Яко вели, если Ты творяй чудеса, Ты, если Бог един, наставя меня, Господи, на путь Твой, пойду во истине Твоей, да возвеселится сердце мое. Боятися имени Твоего, исповемся Тебе, Господи, Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое век. Яко милость Твоя велия на мне избавилась, и душа моя та да преисподнейшка, Боже, законно преступница восставши на мя, и сон держал не изыскавши душу мою, не предложивши Тебе пред собой. И Ты, Господи, Боже мой, щедрый, милостивый, долготерпеливый, много милостивый, истинный, призри на мя и помилуй мя. Дашь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына, рабы Твои, сотвори со мной знамение во благо, и да видит не видящие меня постыдятся, яко Ты, Господи, помогу мне и утешил меня, и сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящие меня постыдятся, яко Ты, Господи, помогу мне и утешил меня, и слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да веселятся небесная, да радуется земная, яко сотвори державу мышцу свою, Господь, поправ смертью, и смерть первенец мертвых быть, и чрева адова избави нас, и подади мир в велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. И же нас ради рождися от Девы распятия, претерпев благие, спроверги смерти и смерть. И воскресенье явля, яко Бог не презрешь, создал и сей рукою Твоей, яви человека, любит Твоя милостиве. Прими родшая Тебя Богородицу, молящаяся за ныне, спаси, спаси нас, люди отчаянные, не предашь нас до конца имени Твоего ради, не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоей от нас, Авраама, ради возлюбленного Тебе, за Исаака, раба Твоего, и Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесах, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днеси, остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Воскресло соднись из гроба, щедри нас, возвелось от врат смертных, гнись Адам ликует и радуется Ева. Вкупе же и пророцы с патриархи воспевают непрестанно божественную державу власти Твоя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. И же на всякое время и на всякий час на небесе и на земле поклоняемые славим и Христе Божие, долготерпеливее, много милостивее, много благоутробнее, же праведное, любее, грешное, милое, же все завыки спасения, обещание ради будущих благ, сам Господи, прими нашу часть и молитвы, и исправи живот наш к заповедям Твоим, души нашего святителя, соочисти помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякие скорби, зола, болезни, огради нас святыми Твоими ангелами, да ополчением их соблюдаем и наставляем и достиг соединение веры и в разум неприступное Твоя слава, яко благословенный сила веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим, славнейшую, без сравнения, Серафим, без истления, Бога, Слово родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Именем Господним святейшим Владыку благословим. Аминь. Владыка Господи Иисусе Христе Боже наш, долготерпевый о наших согрешениях, и даже до нынешнего часа приведи нас вон же на животворящем древе вися, благоразумному разбойнику, и же в рай пути сотворилось и вход, и смерть разрушил еси, очисти нас грешных и недостойных раб Твоих, согреших во беззаконного, кому не есть мы достойны возвести о часа нашей воззреть на высоту небесную, за ней оставив путь правды Твоей, и ходи к вам в волях сердец наших, мы молим Твою безмерную благость, пощади нас, Господи, по множеству милости Твоей, спаси нас имени ради Твоего, ради святаго, яко исчезавши в суете дни наши, изми нас из руки сопротивного, и остави нам грехи наши, умертвим плотское наше мудрование, до ветхого отложивши человека в нового, облицемся Тебе, поживем нашим владыцем, благодетелю, и так Твоим последующим повелению вечный покой достигнем, и где же есть всех веселящихся жилища, Ты боишься воистину истинное веселье и радость, любящая Тебя, Христе Боже наш, и Тебе славу высылаем с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Восстанете!
Сына и Святого Духа, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Пресвятую, пречистую, преблагодарную.
сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. От Тебе, сердце мое словеса лукавство, и не пчевать вины, а грешать человек, делающим беззаконие, и не сочтусь со избранными, их накажет меня праведник милости, обличит меня, елей же грешного, да не намастит главы моей, якающей молитва моего благоволения, их пожертвы бывши при камени, суди их, услышится глаголи мои, яко возмогуша, яко толще земли, просидися на земли, расточишися кусти их при аде, яко к тебе, Господи, Господи, очи мои, на тебя уповах нет, ими душу мою, сохрани меня от сети, и уже составишь ими, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницу, единый смаз, донди же приду. Гласом моим ко Господу возва, гласом моим ко Господу помолиться, пролию пред ним моление, мою печаль мою пред ним возвещу. Унигда исчезать от меня духу моему, и ты познал, если стези моя на пути всем по нему же хождав, крыша сеть мне, смотря худесной взглядах, и небес, зная меня, погибе бегство от меня, не изыскай душу мою, возвав тебе, Господи, рехта, и с упование мое, часть моя, сына земли живых, вами моление моему, яко смирився зло, избави меня от гонящих меня, яко укрепишься паче мне, изведи из темницы душу мою, исповедайте все имени Твоему, меня ждут праведни, донди же воздаси мне. Из глубины возвал к Тебе, Господи. Господи, услыши глас мой. Есть свет, но торжествует. Веденская пустынь, расслабляющий свои глубинки, как о молитвенниках. Преподобно Господь.
Моля тебя, Боже, да.
Похвалами и благословение Господне на главе Его. Блажен человек, иже обретя премудрость, и смертен, иже уведя разум. Лучше бы сию куповати, нежели злато и сребра сокровища. Честнейшее же есть камень многоценных, все же честное недостойное я есть. Долгота бы дней и лето живота в деснице я, вшуется же я богатство и слава, от уст я исходит правда, закон же и милость на языце носит. Послушайте оба мене, о чада, честная бы реку, и блажен человек, иже пути моя сохранит. Исходи, бо мои, исходи живота, и уготовляется хотение от Господа. Сего ради молю вас, и предлагаю мой глаз сыновом человеческим, яко аз премудрость устроих совет, и разум, и смысл аз призвах. Мой совет и утверждение, мой разум, моя же крепость, аз мене любящие люблю, ищущие же мене обрящут благодать. Разумейте, губа не злобиви коварство, не наказань ниже прилагайте сердца. Послушайте мене и паки, честная бореку, и отверзу от устен правая, яко истине поучится гортань мой, мерзки же предо мною устны лживая. С правдою все глаголы уст моих, ничтоже в них стропотно, ниже развращенно, вся права суть разумевающим и просто обретающим разум, научу бы вас истине, да будет, о Господи, надежда ваша, и исполнитесь духа. Премудрость. Премудрости Соломонова чтение. Он мем. Уста праведного каплют премудрость, устнеже мужей мудрых ведят благодать. Уста мудрых поучатся премудрости, правда же избавляет их от смерти. Скончавшуюся мужу праведну не погибнет надежда. Сын бо праведен рождается в живот, и во благих своих плод правды обымет. Свет праведным всегда, и от Господа обрящут благодать и славу. Язык мудрых добрая свесть, и в сердце их почиет мудрость. Любит Господь преподобное сердца, приятней же ему все непорочные в пути. Мудрость Господня просвещает лице разумного, постигает бо желающее ее, прежде даже разуметь ее, и удобе узрится от любящих ее. Утреннего вы к ней не утрудится, и бдя ее ради вскоре без печали будет. Яко достойных ея сама обходит, ищущий, и во стезях ея является им благоприемнее. Мудрости никогда же одолеет злоба. Сих ради и рачитель бых доброты я, и возлюбих ю, и поисках от юности моя, и взысках невесту привести себе, яко всех владыка возлюбию. Таибница бо есть Божие хитрости, и обретательница дел его. Труды я суть добродетели, целомудрию же и разуму тану, та учит правде и мужеству. Их же потребнее, ничто же есть в житии человеком. Аще же и многого искусства желает кто, весть древняя и быть и хотящая рассмотрит.
Свесть извития словес и разрешения гаданий, знамения и чудеса проразумеет из бытия времен и лет. И всем советник есть благ, яко бессмертие есть в ней, и благословие во общении словес ея. Сего ради беседовах по Господу и помолихся Ему, и рех от всего сердца моего, Божию цев и Господи милости сотворивы вся словом Твоим и мудростью Твоей устроивы человека, да владеет бывшими от Тебе тварьми и да управляет мир в преподобии и правде. Дажнами Твоих престолов пресидящую премудрость, и не отлучи меня от отрок Твоих, яко аз раб Твой и сын рабыни Твоя. Послию с небес от святого жилища Твоего и от престола славы Твоя, да суще со мною научит мя, что благо угодно есть пред Тобою, и наставит мя в разум и сохранит мя в славе Своей. Помышления бо смертных вся боязлива и погрешительно умышления их. Премудрость. Премудрости Соломонова чтение. Вон мем. Праведных души в руце Божией и не прикоснется их мука. Не пщева не быша во очи всех безумных умрети, и вменися озлобление исход их, и еже от нас шествие сокрушение, ониже суть в мире, ибо пред лицем человеческим ащи и муку приимут, упование их бессмертия исполнено, и в мале наказани бывши великими благодетельствова не будут. Яко Бога искуси я, и обрети их достойны себе. Яко злато в горниле, искуси их, и яко всеплодие жертвенное прият я. И во время посещения их воссияют, и яко искры по стеблю потекут. Судят языком и обладают людьми, и воцарится Господь в них вовеки. Надеющиеся нань разумеют истину, и вернее в любви пребудут Ему, яко благодать и милость преподобных Его, и посещение в избранных Его. Боющих и предстоящих людях, о
ожидающих от Тебе, великие и богатые, милости. Господи, вечер сей без греха сохранитесь нам, благословенный Господи, Боже, Отец наших, и хвальный, и прославленное имя Твое во веки. Аминь. Воде, Господи, милость Твоя на нас, я кажу повахом на Тебя. Благословенный Господи, научи меня оправданием Твоим. Благословен еси, Владыком, разуми меня оправданием Твоим. Благословен еси, святый, просвети меня оправданием Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Грешного Господа проси. Дай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя душ и телес наших у Господа проси. Дай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа проси. Дай, полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаяние скончать у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны, и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Святая и любовью пресекающая, святая.
достояние Твое, посети мир Твой милостью и щедротами, возвыси рог христиан православных и ниспосли на ны милости Твоя богатая. Молитвами Всепречистая Владычица наша, Богородица и Преснодевы Марии, силою честного и животворящего креста, предстательствуя честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, и живо святых отец наших, и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого, и живо святых отца нашего Николая, архиепископа Мир Ликийских, Чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира и великие княгини Ольги, святых славных и добропобедных мучеников, святых царственных страстотерпцев и всех новомучеников и исповедников Церкви Русские, преподобных и богоносных отец наших, Антония и Феодосия и прочих отцев Киево-Печерских, преподобных отцев наших старцев Оптинских, Льва Макария и прочих отцев и старцев, преподобных учеников и исповедников Оптинских, святаго благоверного великого князя Александра Невского, святых и праведных Бога Отец Иоакима и Анны, преподобного и богоносного отца нашего Амвросия, старца Оптинского, его же и память ныне совершаем, и всех святых. Молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господине нашим преосвященнейшем епископе Иосифе, и о всем во Христе братстве нашем, и о всякой души христианстей, скорбящей же и озлобленней, милости Божией и помощи требующей, о покровении святые обители сия, града сего и живущих в них, о мире и состоянии всего мира, о благостоянии святых Божиих церквей, о спасении и помощи с отчаянием и страхом Божиим, труждающихся и служащих отец и братьев наших, оставшихся и в отшествии сущих, о исцелении в немощах лежащих, о успении, о славе, блаженней памяти и оставлении грехов всех прежде отшедших отец и братья наших, здесь лежащих и повсюду православных, о избавлении плененных и о братьях наших во службах сущих, и о всех служащих и служивших во святе обители сей, Рцем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
святе обители сей, граду сему и всякому граду и стране, от глада губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междоусобные брани, а еже милостиву и благоуветливу быть и благому и человеколюбивому Богу нашему, отвратите всякий гнев на недвижимый, и избавите ны от належащего и праведного своего прещения, и помиловать ны. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, я еже услышите Господу Богу глас моления нас грешных, и помиловать и нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителю наш, упование все концы в земли и сущих море далечие, и милости к милости будет владыка грехов наших, и помилуй ны. Милостив Бой, человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Господи Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистой Владычицы нашей, Богородицы и Преснодевы Марии, силою честного и животворящего креста, предстательству честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, Ижего святых Отец наших и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, Ижего святых Отца нашего, Николая, архиепископа Мирликийского, Чудотворца, святых равноапостольных, Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных, великого князя Владимира и великой княгини Ольги, Ижего святых Отец наших, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителя московских и всея Руси, Петра, Алексия, Ионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена и Тихона, святых славных и добропобедных мучеников, святых новомучеников и исповедников Церкви Русские, священномученика Владимира, митрополита Киевского, Вениамина и Серафима, митрополитов Петроградских, Петра, митрополита Крутицкого, Илариона, архиепископа Верийского, преподобномучеников Исаакия, Ефимия, Ионикия, Пантелеймона, Рафаила, Лаврентия, Пафнутия, Серафима, Евтихия, Авенира, Савы, Марка, Гурия, Игнатия, Викентия, Оптинских, преподобных исповедников Никона, Агапита и Рафаила Оптинских, Севастьяна Карагандинского, преподобно мученицы Августа и мученика Бориса, святых царственных страстотерпцев, преподобно мучениц великие княгини Елизаветы и инокини Варвары, преподобных и богоносных отец наших Антония, Феодосия и прочих отцев Киево-Печерских, Сергия Игумена Радонежского, Серафима Саровского, Сергия и Германа Валамских, Арсения Коневского, Александра Свирского, Мартирия Зеленецкого, Серафима Вырицкого, Паисия Игумена Нямецкого, Феофана Рославского, Пимена Угрешского, Гаврила Седмиизерского, преподобных отцев и старцев Оптинских,
Льва Макария, Моисея, Антония, Лариона, Анатолия, Исаакия, Иосифа, Варсонофия, Анатолия, Нектария, святаго благоверного великого князя Александра Невского, святаго праведного Иоанна Пресвитера Кронштадтского, святые блаженные Ксении Петербургские, святых и праведных Бога Отец и Акима и Анны, преподобного и богоносного отца нашего Амвросия, старца Оптинского, его же памятными совершаем, и всех святых Твоих, благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление прегрешений наших, покры нас кровом крыло Твоею, отжени от нас всякого врага и супостата, умери нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, яко благ и человеколюбец. Твоих рабов мольбы примите, небогой.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наше, же иси на небесех, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Боже наш, благослови вы пять хлебов и пять тысяч насыти вы, сам благослови и хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во свете обители сей и во всем мире Твоем, и вкушающие от них верное освети, яко Ты еси, благословляя и освящая всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу высылаем со безначальным Твоим Отце, и все святым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Благослови, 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 благ
Благословение Господне на вас, таку благодати человеколюбием, всегда ныне присно и во веки веков. Слава Вышнему Богу!
Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господу помолимся. Господи, помилуй. Освятим храме все мы с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих в монь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Патриарсе Кирилле и Господине нашем Преосвященнейшем Епископе Иосифе, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохраниме и стране нашей, властях и воинстве я, Господу помолимся. Господи, помилуй. О свете обители сей, о граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. Всякие скорби и гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, яко благ, яко век милости Его. О, Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Обышедше об идошами, а именем Господним противляхся. О, Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. О, Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Камень Егоже непригоше зиждущийся и бысть во главу угла, от Господа бысть сей есть дивен в очи всех наших. О, Господи, явися нам, благословен гряды во имя.
спасение нас верно наставляешь. Молитвами ответы на пасти охраняешь. В телесных и душевных скорбях утешаешь. Пасть через смирение, терпение и любви научаешь. Молись, человека, Господа Христа, и заступи слово всему. Ангельскому житию подражая, отвергли си вся красное, скороприходящее тленного мира сего, и стопы свои направил еси к духовному учителю, прозорливцу, старцу Илариону, да наставит тебя на путь истинного жительства и благословит на подвиги спасения. Он же, провидев грядущее твое богоугодное житие, посла тебя в обитель Оптину, и там и ты обрелась и себе доброе пристанище. Мы же, видяще таковое Божие изволение тебе, глаголем всецевая. Радуйся, Богом избранное, отрасли благочестия родителей. Радуйся, из млада лет твоих, Господа возлюбивый. Радуйся, книжней мудрости, усердия от юности имевой. Радуйся, святых отцев, богоносное учение познавый. Радуйся, скоро гибнущих благ мира сего отвержение,
радуйся о нетленных сокровищ, неослабное желание, радуйся, Божие произволение, спасение души Твоей искавы, радуйся, благословение на путь монашества получивый, радуйся, преподобнее Амвросии, богомудрый учителю веры и благочестия. В сердце Твоего благое намерение, Христос предначертал узкий и тернистый путь Твоего спасения, и когда был иси внезапу на смертнем одре болезни, даде Господу обещание, аще исцелить Тя всего себе, предать и подвигам иночества. Восстав же по милости Божией с одра болезни, абе прославил еси всещедрого Бога, врача душителя зовя, Аллилуйя! Разум божественных писаний стяжав, в страсти Божием помышлял еси, как о Господь устроит грядущий путь Твоего спасения, и как о вступите на стезю многотрудного и скорбного монашеского жительства, мы же, девящиеся Твоему благому намерению, воспеваем Ти. Радуйся на Бога промыслителя всю надежду возложивый, радуйся отток моего благоизволения взыскавый, радуйся всякое испытание во спасение души понести готовый, радуйся совести своя велению последовавый, радуйся увеселение мирское возненавидевый, радуйся богатство земное невозлюбивый, радуйся Богу единому поработать и всего себе подвигнувый, радуйся тому точию годите восхотевый, радуйся преподобней Амвросии, богомудрый учителю веры и благочестия. Утверждаясь в вере, поревновалось евангельское житие стяжать и по образу преподобных отцев церкви древние, их даже дадите Господь разумение сего благоугождения, воспелось и соумилением, Аллилуйя! Крепкую веру во благое промышление Божие о спасении человека притеклась к честному образу Пресвятые Богородицы Тамбовские, и же бысь тебе благословение родительское, смиренно молилась и владычицу, да управит путь твой, мы же видяще твое неотступное упование, на милость Царицы Небесной поемте, радуйся, Божия Матери, верное и возлюбленное чадо, радуйся я священного покрова, силы тайное постижение, радуйся благословение родительского через я образ, добронравный хранителю, радуйся заступницу усердной, благовейной почитателю, радуйся многоотчастнее, внощи молитвы к ней, слезно возносивой, радуйся небесной помощи от нее непостыдного восприемой, радуйся так и утешение в сердце своем обретой сладостное, радуйся, яко умиление приялось и благотишное, радуйся, преподобней Амвросии, богомудрый учителю веры и благочестия. Помышление движимое пришелось и в обитель преподобного Сергия Радонежского, да укрепит твое сердце на подвиге предстоящего иноческого поприща, сия России чудотворец, учитель монашеского делания, преизливающий от раки своих честных мощей, токи благодатной помощи, умилився же там и сердцем взывался с радостью, Аллилуйя! Аллилуйя!
благодушевелие, житие, благочестие богомудрых отцев и старцев Оптиной пустыни, тайно оставила си мира, вся я же в нем и пришелась, и не обинуйся в обитель всего смирения души, воеже спастись и угодите Богу, мы же, видящие вящую ревность души Твоей, приносим Ти хвалебную песню, радуйся, отленное благо, мира сего не вочто же неуменивый, радуйся, сладость церковную познавый, радуйся, в обитель святую вселивайся, радуйся, всего себе Богу отдавай, радуйся, заповеди Божие неленостно исполнивай, радуйся, плоды Христова учения сладце вкусивый, радуйся, подвигов святых отцев ревнителю, радуйся, чистоты душевные, неусыпный хранителю, радуйся, преподобный Амвросия, богомудрый учителю веры и благочестия. Старца Богопросвященного Льва, им же наставлен был Иси к духовному деланию, увидев же сладость отречения воли своя, возопил Иси «Аллилуйя». Видя святое иноческое преуспение, облекоша тебя, отцы, пустыни в ризы, схемы великие, из-под убитя, подвига начальник Христос, благо, дать ангельского чила, приобщитесь, сего ради вопиемте, радуйся всем сердцем Бога возлюбивый, радуйся всей душой Ему послуживый, радуйся веру через многие труды непреложно утвердивый, радуйся надежды на помощь свыше себе вооруживый, радуйся, люби евангельские сокровища, радуйся, даров Духа Святаго вместилище, радуйся, подвигов монашеских, войне, дух сизны, радуйся, ангельного жития, подражатели предивны, радуйся, преподобня в росе, богомудрый учитель веры и благочестия. Православной веры истинного жития во Христе Иисусе явился Иси, противный Евангелие, церкви и учения, отрицая многие от пути заблуждения, обратился ко Христу жизнодавцу Твоя благодарственно. Аллилуйя! Светлая в земле российской, просвещая всякого человека, приходящего к Тебе, светом истины, люди же обременения грехми и скорби многими, обретоша в Тебе богоразумного наставника благочестия и доброго Отца, всем немощствующим, стражущим и ничиженным, воспевающим таковая, радуйся, святилище православные страны российские, радуйся, зерцало божественной любви, радуйся, столпы веры апостольские, радуйся, камень надежды жизни вечная, радуйся, наставниче во всяких обстояниях богодухновенный, радуйся, проповедниче покаяния рачительный, радуйся, врачу недугов телесных, радуйся, целителю болезней душевных, радуйся, преподобный Амвросий, богомудрый учитель веры и благочестия. Жалость ему все усердно, земли его на себе, научись от него кротости, смирению, обрелись и покой души своей, зовущей присно. Аллилуйя! Аллилуйя!
церковным, егда вошел, если по лестнице духовней совершенству ангелоподобному, простерл, если лучи любви своей, я по лицу сия земли русские, и привлекла всех себе знатные, худородные, мудрые века сего и немудрые, вопиющих тебе сицевая. Радуйся, граде, вверху горы стояя, и радуйся, светило мрак неведение прогоняющее, радуйся, вся немощная, врачу, и радуйся, от бед и прещений вражеских избавляя, радуйся, печальных утешителю, радуйся, жаждущих духовный напоителю, радуйся, хитрословесного мутрования века сего обличителю, радуйся, многих заблудших на путь истинный исправителю, радуйся, преподобный Авросие, богомудрый учителю веры и благочестия. Предстал есть изыскующим града небесного, и поднесл есть тяготы немощи, ищущего у тебе помощи ближнего. И так и исполнил есть закон Христов, а я со благодарением. Аллилуйя. Трудных болезней телесных пронесло Иси через все твое иноческое житие, в терпении стяжа душу твою по слову Евангелия Христова, и всех нас научил Иси безропотному крестоношению зовущих Ти. Радуйся, вождю ищущих спасения, радуйся, образе истинного послушания, радуйся, сам тяжкие недуги до конца претерпевый, радуйся, приходящие к тебе в болезнях и печали терпений научивый, радуйся, пастве твоей, я изрядный душепопечителю, радуйся, алчущих жизни вечной питателю, радуйся, обидимый покровителю, радуйся, непокорных волей Божией вразумителю, радуйся, преподобный Авросие, богомудрый учителю веры и благочестия. Все естество человеческое в болезнях и телесных немощах испытал еси, плоть распяв со страстьми и похотьми, ни молитвою неустанно отгонял еси напасти искушения лукавых духов, тем вся научал еси противостать и козням дьявольским, взывая с верою «Аллилуйя». Единство суе мудрых, не ведавших силы веры православно, отметал еси Словом Божиим, и чистым житием Твоим и воистину воссиял еси, яко светозарный стол благочестия, и хранитель святоотеческого предания, усердно прилагая древнее Писание, отцев письмена, удобо вразумительная, мы же, дивящиеся трудом Твоим, воспеваем сице. Радуйся, веры правой Адаманте, радуйся, жития по вере крепости, радуйся, духа благочестия насадителю, радуйся, добродетели христианских сеятелю, радуйся, подвигов старчества преуспение, радуйся, множество иноков духовное просвещение, радуйся, приведы тех по спасению, радуйся, обративы многие грешные к покаянию, радуйся, преподобнее Амбросия, богомудрый учитель веры и благочестия. Спасибо.
спастися, взыскующим Царство Небесного с помоществу я, верный путеводитель явился еси, мирские духовные управляя, наконец жалеть свои многие труды положил еси, обитель Шамардинскую убогими устрояя, да сестры то я обретут душевный покой спасения, воспевающая песнь хвалебную, аллилуйя. Стена и прибежище было и сейчадом твоим молитвами неусыпными, от демонских наваждений охраняя, но невидимую брань с духи злобы вдохновлял еси их, гордость и словолюбие смирением упраздняя, тем же радующийся завемти. Радуйся, стрелы вражи угасивый, радуйся, демонские полки победивый, радуйся, пленных от духов злобы освободивый, радуйся, из темницы страсти многие души изведы, радуйся, любовью и молитвами взлучшие к Богу обративый, радуйся, сироты вдовец добрый попечителю, радуйся, водительство иноков и инокинь, богоносный зиждителю, радуйся, смиренномудрие и кротости доброгласной проповедниче, радуйся, преподобный Амвросие, богомудрый учителю веры и благочестия. Приносим Ти скорому помощнику в нуждах и печалях всем к Тебе с верою и любовью притекающим. До конца дней своих был и сейчас долюбива Отец страждущих и обремененных, чающих утешение души. Тем же неложно прославляется Тобой Бог и дивный во святых своих зовущих некрестанно. Аллилуйя! Добродетели, видишь, а в Тебе все концы страны нашей, Отче наша, Мавросие, яко в терпении и смирении земное странствие скончал еси, и исполнил еси сяя же заповеданном Христос во святе мучении, и приселился еси от земли на небо в ниде в радость Господа своего, яко верный раб Христов, тем же радующийся воспеваем Ти таковая. Радуйся, усердный слуго, сотворивый волю Господина своего, радуйся, воине Христов, суету житейскую оставивый, радуйся, Богу единому послуживый, радуйся, вся заповеди Божия исполнивый, радуйся, обители небесные удостоивайся, радуйся, горние славы приобщивайся, радуйся, наследниче жизни вечной, я радуйся, угодниче Божий прихвальный, радуйся, преподобнее Мавросия, богомудрый учителю веры и благочестия. Божия, сокровище некродомое, унаследовал иси, тихое безмятежное пристанище на небесах обрел иси, действием же промысла Божия дни торжествуем, могу тысячелетия крещения в Руси прославлен, и к лику святых причислен был иси, ныне ублажающий память Твою святую поема все, аллилуйя. Твоей
всероссийское, прославление и обретение честных мощей Твоих, возносим Ти, яко благоухание, котельное, смиренное наши молитвы. Не забуди чада Твоих, почитающих имя Твое святое, и взывающих к Тебе во благодарении. Радуйся, Мавросия, божественного бессмертия, Ти знаменитый. Радуйся, Церкви православная, честная похвало. Радуйся, лика святых угодников, причастницы. Радуйся, сонма преподобных, отец сатаиниче. Радуйся, пред престолом Бога Всевышнего, наша твердый предстателю. Радуйся, пред судом Божиим, наша теплый ходатаю. Радуйся нас, странствующих, в юдоли плачевни путеводителю. Радуйся во всей земли росисте, неусыпный молитвенниче. Радуйся преподобня Мавросия, богомудрый учитель веры и благочестия. О дивный угодниче Христов и чудотворче, преподобнее старче наша Мавросие, прими ныне малое моление недостойных чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди и простри руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, воеже избавитесь муки вечные, да Тобой пресно славим Бога вопиющее. Аллилуйя! Христов и чудотворче, преподобнее старче наш Мавросие, прими ныне малое моление достойных чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди и простри руку помощи, настави на путь покаяния и спасения, воеже избавитесь от муки вечные, до Тобою присно славим Бога вопиюще. Аллилуйя! Красная, скоро приходящая тленного мира сего, и стопы свои направилась к духовному учителю, и прозорливцу старцу Илариону, да наставите на путь истинного жительства и благословить на подвиги спасения. Он же, проведя в грядущее Твое богоугодное житие, послать тебя в обитель Оптины, и там ты обрелась себе доброе пристанище, мы же, видящие таковое Божие изволение Тебе, глаголем всецевая. Радуйся, Богом избранной отрасли благочестия родителей, радуйся из влада лет Твоих, Господа возлюбивый, радуйся книжней мудрости усердия от юности мевы,
Радуйся, святых отцев, духоносное же учение познавы. Радуйся, скорогибнущих благ, мира сего отвержение. Радуйся, нетленный сокровищ, неослабное желание. Радуйся, Божие произволение спасения души Твоя и скавы. Радуйся, благословенно путь монашества получивый. Радуйся, преподобный Амвросий, богомудрый учителю веры и благочестия. Избранный угодниче Божий и чудотворчий великий старче Амвросий, оптинское похвалой и серуси дивный наставниче, прославляющий Твои подвизи и изрядное житие, приносим Тебе многохвальное пение. Мы же, яко имея дерзновение ко Господу, молись о всех нас, чаде Твоих, с умилием зовущих. Радуйся, преподобный Амвросий, богомудрый учитель веры и благочестия. Молите имя Господне.
благослови имя Твое и прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Достойно восхвалим, братья, подвиги всея российские, сии чудотворца, преподобного отца нашего Амвросия, вошедшего на высоту лестницы духовные и проставшего Бога совершенством добродетелей души спасительных, и паки воспоим со умилением сердец наших зовуще. Радуйся, Амвросия, Отче святый, добрый наставничий благочестия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Дева пренепорочная, низкособрачная Мария, призви и посети рабов Твоих, верно поющих и хвалящих Тя, во храме Твоем припетая. Радуйся, Богоблагодатная Богородица Всепетая, радуйся, спасение наше утверждение, радуйся, просветившая род наш светоносным Рождеством Сына Твоего и Бога нашего, им же искоренися лесть бесовская, радуйся, совокупившая дольня небесным, радуйся, невеста неневестная. Господа,
Бога во святых Его, хвалите Его в утверждении силы Его. Святого Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Рече Господь своим ученикам: «Вся мне предана суть отцем моим, и никто же знает сына, токмо отец, ни отца, кто знает, токмо сын, и ему же аще волит сын открытий. Придите ко мне, все труждающиеся и обременении, и аз упокою вы, возьмите иго мое на себе, и научитесь от меня. Я, как роток есть, не смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим. Иго по мое благо, и бремя мое легко есть». Боже, по велице милости Твоей, по народу щедротах очисти беззаконие мое, но и по очам имя от беззакония моего, греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое, осознаю грех мой предо мною Твоину. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во слове всех Твоих и победишь в них, да суди детей. Все бо беззакониях зачат есен, и во грехах родима мати моя. Все бы истину возлюбил и себе известные тайны премудрости Твоей явил миссии. Окропишими и сопами очишися, умышими и почи снегу уберюся. Слуху моему дайся радости и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице этот грех моих и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижде во мне Божий, и дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего Святого, не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духом Владычным утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим нечестиви к Тебе обратятся. Избавим от крови Божия, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мое отвержишь, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, и все жертвы дал бы хуба, все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно, Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созируются стены Иерусалимские. Тогда благоволишь и жертву правда возношением все сожигаемо, тогда возложат на алтарь Твои тельцы. Ныне и присно и во
Посети мир Твой милостью и щедротами, возвыси рог христиан православных и ниспосли на ны милости Твоя богатая. Молитвами всепречистая Владычица наша, Богородица и Преснодевы Марии, силою честного и животворящего креста, предстательствуя честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, и живо святых отец наших, и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого, и живо святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийских, чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира и великие княгини Ольги, святых славных и добропобедных мучеников, святых царственных страстотерпцев и всех новомучеников и исповедников Церкви Русские, преподобных и богоносных отец наших, Антония и Феодосия, и прочих отцев Киево-Печерских, преподобных отцев наших, старцев Оптинских, Льва Макария и прочих отцев и старцев, преподобно-мучеников и исповедников Оптинских, святаго благоверного великого князя Александра Невского, святых и праведных Бога Отец Иоакима и Анны, преподобного и богоносного отца нашего Амбросия, старца Оптинского, его же и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Молим Тебя, многомилостиве Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дорогие братья и сестры, сердечно поздравляем вас с памятью, с празднованием памяти преподобного отца нашего Амбросия, старца Оптинского. Напоминаем, что завтра в нашем храме будут совершаться две божественные литургии. Начало часов на раннюю 6:40, на позднюю в 9:40. Также напоминаем, что завтра на нашей усадьбе в Сосновом Бору престольный праздник.
Начало литургии в 9 часов. И это празднование усугубляется еще тем, что в этот день празднует День Ангела наш дорогой благочинный подворье, иеромонах Амвросий. Так что, кто хочет насладиться сугубым торжеством, милости просим на подсобное хозяйство. С праздником! Слово в день памяти преподобного отца нашего, старца Оптинского Амвросия. Благослови, святейший Владыка, прочести. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас. Аминь. В сегодняшний день мы совершаем празднование в честь Оптинского старца Амвросия. Духовный опыт и необычайное дарование старца, его прозорливость и умение указать каждому удобный и верный путь ко спасению во Христе стяжали старцу Амвросию всероссийскую известность. Старческое служение преподобного Амвросия началось прежде всего с окормления братьев Оптиной пустыни. Старец сильно любил обители и питомцев. Каждый из братьев доверял старцу свою душу. Вся пустынь жила им. Все шли к нему по своим духовным нуждам и получали полное удовлетворение и успокоение. Но служение старца не ограничивалось только Оптиной. С утра до позднего вечера продолжался прием мирских посетителей. Каждый шел со своими скорбями и просил выслушать его и дать ответ. Многие жили по неделям и месяцам, ожидая приема. Будучи облеченным даром прозорливости, старец часто, не спрашивая человека, давал ему ответ на то, о чем тот хотел спросить. Преподобный никогда не позволял себе пустого слова и говорил лишь с целью исправления и назидания. На насущный вопрос, как жить, он отвечал: «Жить, не тужить, никого не осуждать, никому не досаждать, и всем мое почтение. Мы должны, — говорил старец, — жить на земле так, как колесо вертится. Оно чуть только одной точкой касается земли, а остальными непременно стремится вверх. А мы как заляжем на землю, так и встать не можем». Преподобный стяжал дар духовного рассуждения, высший дар старческого окормления. Однако этот дар он прикрыл покровом смирения и чрезвычайной мягкостью в своих отношениях с братьями. Один инок открыл преподобному помысл, что он не считает старца обретшим Божию благодать, а только лишь стяжавшим дар рассуждения. На это отец Амвросий сказал: «Что ж, ведь это тоже что-нибудь да значит». И лишь после кончины старца инок этот, читая однажды пролог, с удивлением обнаружил, что древние подвижники самой важной добродетелью считали духовное рассуждение. «Чадо духовное, — поучал старец Амвросий, — понудим себя иметь ко всем любовь и благорасположение, доброжелательство, ко всем любящим и нелюбящим нас, благосклонным и неблагосклонным, благоприветливым и неблагоприветливым. Бог любы есть, и, пребывая в любви, в Боге пребывают. Ему же подобает слава во веки веков. Аминь». Богородица, спаси нас, многим мы содержим напастьми, к Тебе прибегаю, спаси низкий, о Мати Слово и Дева, от тяжких и лютых мне спаси. Пресвятая Богородица, спаси нас, страстей меня смущают прилозе, многого уныния исполните мою душу, умери от рукавицы тишиною Сына и Бога Твоего, всенепорочная. Пресвятая Богородица, спаси нас. Спаси, родшая Тя, и Бога молю, Девы, избавитеся милютых, к Тебе, бо ныне прибегаю, простираю и душу, и помышление. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога у нас, Церковь ныне торжествует, светло празднующий Твою святую память, и с радостью воспевает эти хвалебные песни, славящий Господа дивного во святых Своих. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, пока познался сладость жизни во Христе, не обинуясь, оставился прелесть земных благ и суету мира, всего себе покорив Богу. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас,
что и зачтет подвиги Твоя, я же понесл еси ради Царствия Небесного в пении, бдении и пощении, утверждая Дух Свой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, восходилась от силы в силу в добродетели заповеди Христова, истижалась дар Духа Святаго, Его же действием спасался многие души христианские. И ныне и присно и во веки веков, аминь, Богородице, присно Дева Мария, простреми милости в небесницу на помощь, умоляющий Сына Твоего и Бога, яко уязвен есмь люте, и на Тя точию надежду мою положих, Ты мя ущедри. Спаси нас, предстательство и покров, жизни моя полагаю тебя, Богородительница Дева, Ты мя корми ко пристанище Твоему, благих виновных, верных утверждения, едино всепетая. Пресвятая Богородице, спаси нас, молю Дева, душевное смущение и печали моя, бурю разорите, Ты, Бо, Богоневестная, начальника тишины Христа, родила еси, едино пречистая. Пресвятая Богородице, спаси нас, благодетеля родши добрых виновного, благодеяния, богатства всем источи, всяго можешь, яко сильного в крепости Христа, родши Бога блаженная. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, послушанием совершенным отверглся и си воли своя, и тем страсти существа падшего Адама отринул еси, всего себе предав водительству богомудрых старцев и отцев пустыни, иже и возрастишь тебя в меру возраста духовного. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, целомудрие, красоту стяжал есть твоя чистая душа, силою покаяния совлекшися ветхого человека и в духовном преуспении облегшися во Христа. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, богатство тленного мира возненавидел еси, и был еси, яко странник и пришлец на земли, взыскуя града небесного, тем же дома владыка, введи тебя в чертога славы Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Христос, Бога, богатите даром чудес, и многие болезни страждущих исцелил еси, не остави нас, чающих от Тебе благодатные помощи. И ныне и присно и во веки веков, аминь, надежду и упование наше, владычице мира, благая помощнице, спаси и в крепости рог вознеси православных, и люди наши от всяких бед, от различных обстояний, свободи. Твоя безвосходная Богородица, живи независимый источник, челик себе слава Божия, Духа утверди, Божественней Твоей славе, венце. Паки миром Господу помолимся, заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Аминь.
монахов ныне славословить Тебя, преподобный Отче наш Амвросие, ублажая честную память Твою, и вся обитель в радости торжествует, почитающий Твое чистое в добродетелях житие, и множество чудотворений Тобою произлияемых, тем же мы в купе все выпием, спасай нас молитвами Твоими, Амвросие, Отче наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Под Твоей благоутробие притекающей молим, Богородица Дева, не презри плача нашего и молитвы, но ускори избавите от беды скорби люди безответные. Ты бо единый еси известнейшее христианам упование, и к Тебе прибегающие все спасаемся. Спаси нас, страстей моих смущения, кормчая родшая Господа, и бурю утиши моих прегрешений, Бога невестная. Пресвятая Богородица, спаси нас, милосердие Твоего бездну, призывающую подажми, я же благосердого рощая и спаса всех поющих Тя. Пресвятая Богородица, спаси нас, наслаждающийся пречистое Твоих дарований, благодарственное воспеваем пение, ведущий Тя, Бога Матерь. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Богу о нас, избранный сосуд Дух, Святого Духа, был еси, и токи чудес излил еси, прими наши молитвы и исцели нас от ран греховных и страстей. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Бога о нас, познав и силу молитвы во спасение души, научи нас, душа полезно молитеся, ко избавителю всех милосерд, милостивому Иисусу. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Бога о нас, веру истинную православную утверди в людях Твоих, чтущих Тя, яко ревнителя учения Христова. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, что воздадим Тебе приблажение, Отче наш, за вся я же воздалась и нам, чадом Твоим, чтущим Твою честную память. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Из Твоего пречистого чрева, Богородительнице, Слово Божие произыди несказанно, Его же объемши от зол избавите умоли зовущих. Слава силе Твоей, Господи! Просвети нас, Слове. Богородица, спаси нас, исполни чистое веселье, сердце мое, Твою нетленную дающую радость, веселье родшее виновного. Пресвятая Богородица, спаси нас, избави нас от бед, Богородица чистая, вечное росшее избавление и мир всяком приимущий. Пресвятая Богородица, спаси нас, разрешим глупые прегрешения моих, Бога невеста просвещением Твоей светлости, свет родшее божественный и привечный. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Бога о нас, светом учения Христова просвещенный, мрак заблуждения греховного отмел еси, настави во свете повелений Божиих и нас, омраченных страстьми. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Бога о нас, новое свящаво сиялось, Отче, на земли российской, озаряя светом любви божественной, вся дольняя, просвети, Богоносе, нас, недостойных чад Твоих, светом заповедей Христовых. Преподобный Отче наш Амвросие, моли Бога о нас, возлюбил еси ближнего и подъял еси его бремя грехов и скорбей, да узрит свет истины и исправит стопы своя к деланию заповедей Христовых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, унаследовал еси Царство Небесное, и держи празднущий глаз непрестанный, и бесконечная сладость зрящего лица доброту, Бога неизреченную. И ныне и
пресно и во веки веков. Аминь. Нескверная Агнеце и Богу Труковице Марии, Твоими молитвами укрепившися, святи и победиши бесовские силы, тем же и нам, уповающим на Тя, скоро предстанем в помощь, да посрамятся и падут вси, являющие рабом Твоим злая. Спаси нас, смерти тли, яко спас есть Санчес до смерти, тлением смерти мое естество, ято бывшее дело. Моли, Господи, Сына Твоего, врагов злодействиями избавите. Пресвятая Богородица, спаси нас, предстательницу Тя живота Вем, и хранительницу тверду Деву, и напасти решающую молвы, и налоги бесов отгоняющую, и молюсь всегда от тли страстей моих избавите мя. Пресвятая Богородица, спаси нас, яко стену прибежище стяжах, мы душе совершенное спасение, и в пространство скорби от рукавицы и просвещением Твоим присно радуемся. О, Владычице, ныне нас от страстей и бед спаси. Преподобне Отче наш Амвросия, моли Бога о нас, крепкое заступление буди всем, притекающим к Твоей помощи в недузях и печалях, Отче наш Амвросия, оптинские обители, великий старче. Преподобне Отче наш Амвросия, моли Бога о нас, избави нас от коварства лукавых духов и изведи из глубины греховные, да очистит нас Христос Бог от беззаконий наших и спасет души наши. Преподобне Отче наш Амвросия, моли Бога о нас, како рцема Твоя благодеяние людям, страждущим и уничиженным, како воспоим Ти благодарственную песнь, прими ныне песнь хвалебную недостойных чады Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, посети наши немощи по милости Твоей, исцели язвы духовные силою данной Ти свыше благодати, да восстанем от мертвенного сна греховного. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Песнословящая чистая из утробы Твоей я воплощшегося, Тя славословим, яко Божию Матерь. Боже, святое сие и всечесно, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Начальника исполни
старчества благодать наследовал Иси, болезное сердцем о всех с верою притекающих к Тебе, тем же и мы, чада Твоя, с любовью вопием Ти, Отче Святый Амбросия, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Доброзрачное житие показал Иси, своими добродетелями озарил Иси всю землю русскую, привлекал Иси к себе вся концы отечества нашего, окормляя неисчетную паству верных чад Твоих, их же с любовью презрел Еси, яко Отец чудолюбивый и милостивый, тем же стекшися в день представления Твоего в умилении зовем. Радуйся, подвижниче благочестия, восприемой богатные дары Духа Всесвятаго, радуйся, высоту смирения и терпения, ими же научаешь и верное чадо Своя. Радуйся, древо плодоносное, им же напитал Еси множество алчущих жизни вечные. Радуйся, цвете благоуханной любви божественной, ею же утешаются скорбящие и болезнующие. Радуйся, источниче преснотики и чудес и благотворений, от них же болящие исцеливают и гибнущие спасаются. Радуйся, дерзновенный ходатаю наш, пред праведным судьею. Радуйся, помощниче нам, преславный во всех обстояниях. Радуйся, богомудрям в России, великий старче всероссийский. Спаси нас, наше спасение, кажу, сходил Еси, спаси устроить его, трубы дивы вселился Еси, Южи миру предстательницу показал Еси, Отец наших Божий, благословен Еси. Пресвятая Богородица, спаси нас, волители милости Его же родила Еси, Мати чистая, умоли, избавитесь от прегрешений душевных скверно, верою зовущим, Отец наших Божий, благословен Еси. Пресвятая Богородица, спаси нас, сокровище спасения, источник нетления Тя родшую, столб утверждений, дверь покаяния, зовущим показал Еси, Отец наших Божий, благословен Еси. Преподобни Отче наш Амвросия, моли Богу о нас, преселился Еси в горние чертоги, и там узриши славу неизреченную привечного Бога зовя, благословен Еси, Боже Отец наших. Преподобни Отче наш Амвросия, моли Бога о нас, сонме святых угодников, ныне прославляющих премудрого Творца и Господа сил, воспевая, благословен Еси, Боже Отец наших. Преподобни Отче наш Амвросия, моли Бога о нас, слики ангелов и архангелов предстоишь пред лицем Вседержителя, и там они молчно поеши, благословен Иси Боже, Отец наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, в ниде в радость Господа, яко добрый и верный раб Его был на земле, и ныне на небесе взываешь, благословен Иси Боже, Отец наших. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Вижд, владычицы души моей, я злосмрадные раны, их же самоохотне подья покаянный, и не могу приложить и пластыря, но еле живцы и вопию, милости во мне врача всех, и Бога матерними Твоими молитвами сотвори, якуда воспою Ти, и благословен пречистая плод Твоего чрева. Святая Богородица, спаси нас, помощи я же от Тебя требующая, не презри дева поющая и превозносящая Тебя во веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, неможение души моей я исцеляешь, и телесная болезнь дева, да Тя прославлю чистая во веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, исцеление богатства изливаешь, и верно поющим Тебя дева, и превозносящим неизреченное Твое Рождество.
Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас. Церковь ныне ликовствует, празднующая блаженную память Твою, достохвальне Отче, и обретение честных мощей Твоих прославляет, радостно поющие. Да благословит вся тварь Господа и превозносит Его во веки. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас. Собравшись ныне в обители святей монахов множество, блажающих Твою честную память и поющих с радостью, да благословит вся тварь Господа и превозносит Его во веки. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, пастырей и учителей есть и кошися в сии град обительный, и где же в добродетелях Ты прозрел и сипая, да благословит вся тварь Господа и превозносит Его во веки. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа, старые и младие, сильные и немощные, придоши ныне в Дом Господень, прославите преподобного старца и Отца нашего Амвросия, вопию. Да благословится Тварь Господа и превозносит Его во веки. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От Тебе, Пресвятая Богородица, излияся вода животная на омовение скверны всемирные. Ею же благоволи и мое сердце прохладите, и укропите росою молитва в крови крил Твоих во веки вся. Хвалим, благословим, поклоняемся Господи, поющий и превозносящий во все веки. От раки Лавина честивый я тыщи, Рождество Богородича спасло. Исполни Бог и благотящие все отпусти.
Спаси нас, только слез моих не отвратися, я же от всякого лица, всяко слезы отъемшего Дева Христа родшая. Пресвятая Богородица, спаси нас, радости мое сердце исполни Деву, я же радости приемшее исполнение, греховную печаль потребляющую. Пресвятая Богородица, спаси нас, пристанище и предстательство к Тебе прибегающих, будь Дева, и стена нерушимая, прибежище же и покров и веселье. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Богу о нас, проповедует ныне православная церковь подвиги Твоя, яко всероссийского угодника Божия, и чтит Твою память, восхваляющий Твое ангелоподобное житие. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Бога о нас, призрись небесе, Отче наш Амвросий, на верные люди Твоя, и не спасли свою руку помощи всем поклоняющимся честному образу Твоему. Преподобный Отче наш Амвросий, моли Богу у нас, услыши глас моления нашего, посети милостью Твоею болезни и немощи чад Твоих, с верою к Тебе прибегающих, досточудни, Отче наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, припадаем во умиление сердец наших к стопам Твоим, великий старче земли нашей, просим и молим, не забуди посещать и чтущая причастную память Твою. И ныне и присно и во веки веков, аминь, кое Тебе дарование принесем, Богородице, и личто вещать имо мы грешнее, точью умильно вопием молящися. Спаси, рабы Твоя, Бога благодатная, отроковице, яко дотя присно величаем. Со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Непреложно, и отринув мира сего суету и славу, вселился и сего обитель Богородицы, преподобный Отче наш Амвросий, и преотцвел и сяко крин сельный, мы же, чтуще святую память Твою зовем Ти, буди нам помощник и заступник в бедах и скорбях обстоящих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Радуйся Тебе, зовем, благословенная Богородица, Дева. Яко Тобою пресносущная радости причастницы быхом, живот бо наше спасение недомыслимо и превыше естества родилась и, сего ради непрестанно ублажают тебя роды городов, як уже прежде прорекла еси. Наше сты и всякое дыхание на Твое Господа, всякое дыхание на Твое Господа.
Его солнце Луна, хвалить Его все звезды и свет, хвалить Его небеса небес, ибо даже превыше небес. Да восхвалит имя Господне, который чей выше тобы или создавшийся. Поставя я век и век, века повеление положение мимо идет. Хвалите Господа от земли, змеи все бездны, огонь, град, снег, голод, дух, бурин, творящий слово Его. Горы и все холмы, дрела плодоносные, все кедры, звери, все скоти, гади и птицы, пернаты, цари и земсти, и все люди, князи и все судьи земсты, юноши и девы, старцы с юнотами, да восхвалят имя Господне, яко вознесись имя того единого, исповедание Его на земле и на небеси, и вознесет рог людей своих песен всем преподобным Него, сыновом Израилем, людям приближающимся Ему. Воспойте, Господи, песен новых хвалений Его в церкви преподобных, да возвеселится Израиль сотворшим Его и сына Висионе, возрадуется о Царе Своем, да восхвалит имя Его в лице в тимпане и псалтире, да поют Ему, яко благоволит Господь людей Своих и вознесет кроткие во спасение, восхвалится преподобнее во славе, возрадуется на ложе Своих, возношение Божие в гортанях и мечи, обоюды острые в руках их, сотворить отомщение во языцах, обличение в людях, среди царей хвоты, славных ручными оковы железными, сотворить их несут, написано, слава сия будет всем преподобным Его, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его отвержение силы Его. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Возрадуемся, братья, празднующие светлую память, Бога основе Стаса Амбросия, Учителя благочестия, проповедника любви Христовой, Его же Бог сотворит сосуд избранный благодати своей, я же водосный. Своим заботуще, моли очи всещедрого Бога, спасися душа наши. Хвалите Его во гласе трубне, хвалите Его во псалтире и гусле, и блаженне очи Амбросие, во миг гласу душ наших. Чающих Твоя милости, всего скорби и нужды превзойдоша главу нашу, и есть исцеление плоти нашей, принеси и помози всем, чтущим Твое святое Спасение душа.
Патриарсе Кирилле и все во Христе братья наши. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся, богохранимей стране нашей, властях и воинстве я, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Преснопамятных создателях святые обители сия и о всех прежде почивших отцах и братьях, здесь лежащих и повсюду православных. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся плодоносящих и добродеющих. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, преосвященного наместника епископа Иосифа, с братьею святые обители сия. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи,
спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Дни всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших у Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире покаяние скончать у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Святые Варенцы, Сеня, Бога хранимая страна наша российская.
Поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве Богу нашему. Глаголы мои внуши, Господи, разуми, звание мое, возьми глаз умоление моего, Царю мой, Боже мой. Яко к Тебе помолюсь, Господи, за утро услыши глаз мой, за утро пристану Ти узреши мя. Яко Бог не путей беззаконие Ты иси, не приселится к Тебе лукавно, и ниже прибуд беззаконица пред очима Твоима. Возненавидел и себя делающие беззаконие, погубившихся глаголящие лжу, мужа крови листива гнушается, Господь. Аз же множеством милости Твоей я вниду в дом Твой, поклонюсь ко храму святому Твоему страсти Твоим. Господи, настави мя правдой Твой враг мой, ради исправи предовой путь мой, яко несть по устях их истины, сердце их сует на гроб, утверз города них языки своим речаху. Суди им, Боже, да отпадут от мысли свои по множеству нечестих и зрения, яко приогорчишь Тебя, Господи, и да возвеселятся все уповающие на Тебя вовек, возрадуются все лишися в них, и похвалятся о Тебе любящие имя Твое, яко Ты благословишь и праведника, Господи, яко оружием благоволения венчалось и нас. Господи, прибежище было и нам в рот и рот, прежде даже горам не быти, и создатель земли и вселения, и от века и до века Ты иси. Не отврати человека во смирение, рекал иси, обратитесь, о сынове человечести, яко тысяча лет пред очима Твоим, а Господи, яко день вчерашний, и же мимо иди стража ночная. Уничижение хлета будут, утро, яко трава мимо идет, утро процветет и приедет, на вещь отпадет, ожестеет и яснет. Яко исчезохом, гневом Твоим и яростью Твою смутихомся, положилось и беззаконие наше пред Тобою, век наш просвещение лица Твоего, яко все дни наши оскудеши гнем Твоим исчезохом, лето наше яко паучина паучахуся, дни лет наших в них же 70 лет, аще же в силах 80 лет и множит труд и болезнь, яко приеди кротность на ней накажемся, кто весь державу гнева Твоего, и от страха Твоего яростуешь чести, десницу Твою, так и скажи, мякованное сердце мудрости, обратися, Господи, доколе, и умолен будет рабы Твоя, исполнихомся за утро милости Твоей, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся, во все дни наши возвеселихомся, за дни вняже смиренные, селеда вняже видихом злая, и призрены рабы Твои, дела Твои настави сыны, и будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дела рук наших исправи. Милости суд воспою Тебе, Господи, пою и разумею пути непорочные. Когда приедешь ко мне, прихождав не злоби, сердце моего посреди дома моего, не предлагав пред очима моим и вещь законопреступную, творящие преступления возненавидях, не прельпи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, оклеветающего тай искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несытым сердцем сим не одях, отче мой на верной земле посаждать я со мною, подяй пути непорочной семя служаше, не живяше посреди дома моего творя гордыню, глаголи неправедные не исправляше пред очима моима, воутре избивахся грешной земли, еже потерпеть от града Господня все делающие беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко к целебному источнику притекаем Тебя, Амвросий, Отче наш. Ты, Бо, на путь спасения нас верно направляешь, молитвами отбиты напасть охраняешь, в телесных и душевных скорбях утешаешь, паче же смирению, терпению и любви научаешь, моли человека любца Христа и заступницу усердную, спастись душам нашим, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь.
что тебя наречемо благодатное, небо, яко высиялось, и солнце правды, рай, яко прозеблась, и цвет нетления, дева, яко пребылась, и нетленна, чистая Матерь, яко имела, и Сын Святых Твоих объятий, Сына всех Бога, того моли спастися душам нашим, стопы мои направи по словеси Твоему, и да не обладает нами всякое беззаконие, избави мя от клеветы человеческие, сохраню заповеди Твоя, лице Твое просвети на раба Твоего, научи мя оправданием Твоим, да исполнится уста мои хваление Твое, Господи, яко да воспою славу Твою везде великолепие Твое. Святый Божий, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наше же, и си на небесе, да светится имя Твое, да приди Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, как уже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Завет постыли начальника исполнив, старчество благодать наследовал иси, болезное сердцем у всех с веры притекающих к Тебе, тем же и мы, чада Твоя, с любовью вопием Те, Отче Святый Амвросий, моли Христа Бога, спастись душам нашим. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час на небесе и на земле поклоняемые, славимый Христе Божие, долготерпеливе, много милостиве, много благоутробнее, и же праведные, любя и грешные, милые, и же вся зовы ко спасению, обещания ради будущих благ. Сам, Господи, прими наши в час сей молитвы, и исправи живот нашего заповедям Твоим. Души наши, освятите лица, очисти помышления, исправи мысли, очисти, и избави нас от всяких скорби, злой болезней. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, достигнем соединения веры в разум неприступной Твоя славы, яко благословенный сила веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Богослова росшую, сущую Богородица величая, именем Господней Святейшего Владыко благослови. Аминь. Христе святе истины, просвещая и освящая всякого человека, ведущего в мир, да знамятся на нас от лица Твоего, да в минутах свет неприступным, и исправи стопы наше делание в заповеди Твоих, молитвы и причисты Твои для Матери и всех Твоих святых. Благодать Твоя,
Всех святых, помилуй и спаси нас, яко благ и человека любви.